О, нихуя себе. Я через поребрик перепрыгнул. Ага. С Питера, что ли? С шавермой. Веди его в парадное, блядь. Да-да-да-да. Так хотел сказать. Вперед, давайте, кто третий. Что это? О, блядь, полетел. Воздух полетел. Иди вы нахрен, я еду вперед. Дай ему поводья сразу. Не дам. Я еду до конца. У меня все едет. Главное, поезд не встретить. У меня выедет. Кстати, давай. Корвин, если что, у меня не случится, могу, все нормально. Тупо телепорт. Да. Я он телепортирует просто с места на место и едет дальше. Мы опять остановился. Перепрыгивай, перепрыгивай на меня сейчас. Самогончик. Давай в четвертую. Какой на цвет белый? Ну да, цвет настроения синий, или кто это поет? Это же Киркоров. А какая разница? В натуре, блядь. Что-то есть еще, блядь, охуел. В смысле? И у того, и у того. Что то обезьяна, что то, блядь. У меня пони не будет. Опа. У меня тоже пони на земле. Ты не понимаешь, это лошади будущего. Че, мне может свою проявить? Может, на пол? Так, короче, Вика. У меня жопа горит, бля! Все побежали, я побежал. Все, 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 тормози, тормози. Так, кто последний? Желаем буду. Так, сейчас, я следующий. Я за Хорнс. В очередь, блядь. Следующий. Нормально. Без бахил не входить, блядь, да. Это Витька фраза. Она доктора, точно. Доктора, да. Все, погнал. Как думаешь, Гера, здесь едем? Уже поехали, блядь. Нихуя! Блядь, куда? А меня это прям бесит. Ну, типа, вот эти пьяная хуйня. Когда еще пристав... Ну, доебываться начинают. Чё-чё-чё? Excuse me. Непонятно. Да золотой зуб, шипка, блядь, вот мне интересно, блядь, откуда у них золотые зубы, блядь? Он ему вырывает или, блядь? Да, конечно, да, ну а ты думал? У них в кармане всегда. А раньше так вроде и делал. Он плоскогубцы, да, конечно, делает, он же с собой носит плоскогубцами. Плоскогубцами вытащил, да. Убил чувака, открыл, посмотрел, да, есть зубы, вытащил. Ой, у меня, короче, 10 золотых зубов в кармане. Я когда накоплю 32, я сделаю себе золотые зубы. Ты, Вика, так зубная фея получается. Зубная фея. У меня честь немножко припустила. Главное, не чужого. Чего честь стала? Чужого не стоит. Не, ну если чужого гладишь, то тоже поднимешь.
Ай. Если ты чужого коня гладишь, то это уже голландский штурвал называется. Блин, меня выкинуло. Ну... Бля, он нас сдавил. А чё, этот... Какая ошибка? Не, это, а короче, когда, когда тебе твоего коня, а ты чужого. Вот это, нет, это называется братья по оружию, блядь. Братья.